Она никогда не думала, что обычный день может превратиться в нечто, о чем люди обычно читают только в романах. Анна работала в небольшой и уютной кофейне, которая стояла на углу старого района города. Здесь всегда пахло свежим хлебом и кофе, а окна были украшены горшками с яркими цветами. Она любила эту работу, ее размеренный ритм и улыбки постоянных клиентов. Но сегодня все должно было измениться. Он вошел в кофейню тихо, но его присутствие сразу ощутилось. Высокий, стройный мужчина, одетый в идеально сидящий костюм, словно каждый шов был создан специально для него. Его шаги были уверенными, но без спешки, а взгляд приковывал к себе внимание, будто он видел больше, чем просто внешность, словно мог прочитать мысли. «Скажите, это свободное место?» Его голос был мягким, глубоким и совершенно уверенным. Анна кивнула, пытаясь сохранять спокойствие, хотя сердце колотилось быстрее обычного. Она проводила его к столику у окна, где свет падал мягкими лучами и освещал его лицо. Он сел, оставив за собой легкий шлейф дорогого аромата, который, казалось, оставался в воздухе еще несколько секунд после того, как он сделал шаг. «Анна, верно?» — спросил он, не торопясь. «Мне нужно, чтобы ты сказала, что я твой муж». Анна замерла. Впервые в жизни кто-то просил ее сделать что-то настолько странное, настолько невероятное. Она пыталась рассмеяться, но смех застрял в горле. «Простите. Вы хотите, чтобы я сказала, что вы мой муж?» Произнесла она тихо, удивление пронзало каждое слово. Он кивнул. Его взгляд был серьезным, почти настойчивым. «Да. Мне нужно, чтобы ты это сказала». Сначала она подумала, что это какая-то шутка или безумная идея из фильма, но его глаза выдавали полную искренность. Он положил руку на стол и медленно, почти театрально, достал из кармана конверт. «Все здесь». Он с легкой улыбкой протянул конверт. «Подпишешь?» Анна взглянула на документы. Там были бумаги, юридические формальности и подписи, которые подтверждали, что все будет официально, хотя на самом деле она знала, что это лишь фиктивная ситуация. Она почувствовала легкое головокружение. Что, если она ошибется? Что, если это приведет к проблемам? «Но почему именно я?» — спросила она, стараясь скрыть дрожь в голосе. «Почему вы выбираете меня?» Он вдохнул глубоко, и на мгновение в его глазах появилась странная уязвимость. «Потому что ты честная. Потому что ты видишь меня таким, какой я есть, а не только как миллионера. Мне нужно, чтобы кто-то подтвердил, что я женат на одной женщине, и я доверяю только тебе». Ее мысли закружились. Она понимала, что перед ней человек, который ежедневно сталкивается с миллионами, но в данный момент он такой же уязвимый, как любой другой. Он доверяет ей, и это невероятно странно и волнующе одновременно. «А что я получу взамен?» — спросила она, пытаясь отгородиться, но внутренне чувствуя, что это не просто игра. «Ты получишь мою полную честность, и, возможно, понимание того, что богатство не главное». Он улыбнулся, но улыбка была мягкой и человечной, а не показной. «И еще, если хочешь, возможность стать частью моей жизни, настоящей жизни, где важны доверие и уважение». Анна глубоко вздохнула. Все выглядело почти нереально. Она никогда не думала, что попадет в такую ситуацию, игра роли жены миллионера, но при этом она чувствовала странное волнение и интерес. «Хорошо», — наконец произнесла она, почти не веря своим словам. «Я скажу, что вы мой муж». Он улыбнулся, но это была не улыбка, которую она когда-либо видела на обложках журналов. Это была улыбка настоящего человека, который доверяет ей и, возможно, впервые открывается перед кем-то. Она почувствовала легкое облегчение. Что-то внутри нее словно щелкнуло, решение принято. Ее сердце прыгало, но разум все еще пытался анализировать ситуацию. Это была не просто шутка или игра. Это было начало чего-то, что могло изменить их жизни навсегда. Сказав эти слова, Анна ощутила странное облегчение. Словно туман в ее голове рассеялся, и она наконец-то смогла сосредоточиться на настоящем моменте. Он протянул ей руку,
и она, сначала робко, но затем уверенно взяла ее. Этот контакт был неожиданно теплым и успокаивающим, словно невидимая нить связала их в этот момент. «Отлично», — сказал он тихо, почти шепотом. «Теперь у нас есть план. Но ты должна понимать одну вещь, все это ради того, чтобы спасти мою семью. Я не могу доверять никому, кроме тебя». Анна почувствовала, как сердце снова ускорилось. Ее разум пытался уловить каждое слово, каждую интонацию. Он говорил с такой серьезностью, с такой искренностью, что невозможно было поверить, что это просто игра или хитрый план миллионера. «Спасти вашу семью?» — переспросила она, все еще пытаясь осмыслить сказанное. «Но каким образом моя речь может спасти кого-то?» Он глубоко вздохнул и посмотрел на нее так, словно пытался вложить в ее глаза всю правду, которую скрывал. «Есть люди, которые готовы разрушить все, что я строил долгие годы. Мое состояние, мой бизнес, даже репутация – все находится под угрозой. Мне нужно доказательство того, что я женат, и что мое личное дело не может быть использовано против меня. Ты – единственный человек, которому я могу доверить это». Анна чувствовала, как ее разум наполняется смесью тревоги и странного возбуждения. Это было опасно, это было рискованно, но одновременно невероятно захватывающе. Она смотрела на него, видя за фасадом миллионера живого человека, уязвимого и искреннего. «И вы выбрали меня, просто так?» — спросила она, пытаясь скрыть дрожь в голосе. «Почему именно я?» «Потому что ты честная», — сказал он, и в его голосе была такая убедительность, что у Анны буквально перехватило дыхание. «Потому что ты видишь меня таким, какой я есть, а не только как миллиардера. Твоя доброта, твоя прямота, они делают тебя особенной». Анна молчала, не зная, что сказать. Все происходящее казалось сюрреалистичным. Она никогда не сталкивалась с такой ситуацией. Она понимала, что перед ней не просто мужчина с деньгами, а человек с огромной ответственностью, с тяжестью, которую нельзя передать словами. «Я не хочу, чтобы это выглядело как сделка», — продолжил он, «потому что это не просто формальность. Ты можешь стать частью моей жизни, реальной жизни, где важны доверие, уважение и честность». Ее сердце билось все быстрее. Она почувствовала, как ее внутренний мир меняется. Раньше она думала, что богатство и власть — это ключ к счастью, но теперь перед ней стоял человек, который искал простую человеческую связь, доверие и поддержку. «Хорошо», — наконец сказала она, делая шаг навстречу этому странному, но захватывающему миру. «Я помогу вам». Он улыбнулся. Это была не та яркая, внешняя улыбка, которую она видела на рекламных постерах. Это была тихая, мягкая, настоящая улыбка человека, который, наконец, доверяет кому-то полностью. «Ты понимаешь, что это не просто формальность?» — сказал он, слегка сжав ее руку. «Это начало истории, которая изменит нас обоих». Анна кивнула, понимая, что согласие — это только первый шаг. Они не знали, куда приведет этот путь, но уже были связаны невидимыми нитями доверия и ответственности. «Я готова», — сказала она, хотя в глубине души понимала, что впереди их ждут трудности и испытания. «Но как мы начнем?» Он улыбнулся снова, более уверенно и тепло. «Мы действуем постепенно. Сначала все выглядит как обычное свидетельство, формальность для всех. Но с каждым шагом ты увидишь, что мир миллионеров не такой простой, как кажется. Тут есть интриги, зависть, попытки разрушить твою жизнь через меня. Но вместе мы сможем пройти через это». Анна поняла, что этот шаг стал началом новой жизни. Не просто ради денег или положения, а ради доверия и понимания, которых ей так долго не хватало. Она посмотрела на него и поняла, что этот странный план не просто игра. Это шанс узнать, кто он на самом деле, и кто она сама, когда ее жизнь сталкивается с неожиданными испытаниями. В тот момент между ними установилась странная, но крепкая связь. Это было больше, чем слова на бумаге. Это было обещание, что они будут рядом, что бы ни случилось.
И хотя впереди ждала неизвестность, Анна чувствовала, иногда жизнь ставит перед тобой невозможные ситуации не для того, чтобы сломать тебя, а чтобы показать твою настоящую силу и смелость. Следующие дни превратились в настоящий вихрь эмоций и неожиданных событий. Анна и миллионер, чье имя было Виктор, начали действовать осторожно, словно актеры на сцене, где каждая мелочь могла иметь решающее значение. Они появились вместе на официальных встречах, в ресторанах и на деловых мероприятиях, где каждый взгляд и каждое слово должны были быть убедительными. И чем больше Анна вжилась в роль жены, тем сильнее ощущала, что эта игра начинает менять их обоих. Виктор удивлял ее своей внимательностью и заботой. Он умел не только управлять бизнесом, но и замечать самые маленькие детали в поведении людей. Он объяснил ей, как важна каждая их встреча, каждое слово, сказанное в присутствии других, и как это формирует впечатление о счастливой семье. Но под внешней строгостью и деловой хваткой скрывалась мягкость, которую Анна редко видела у людей, привыкших к власти и деньгам. Однажды вечером, когда они шли через пустынный парк после очередного официального ужина, Виктор внезапно остановился и повернулся к ней. «Анна», — сказал он тихо, — «я хочу, чтобы ты знала, это больше, чем просто формальность для меня. Все это, потому что я доверяю тебе больше, чем кому-либо». Ее сердце пропустило удар. Она никогда не слышала подобных слов от кого-то, кто ранее казался ей почти недоступным. Она посмотрела ему в глаза и поняла, что его доверие и искренность настоящие. «Виктор», — начала она, но слова застряли в горле. Он мягко взял ее руку, и в этот момент Анна почувствовала, что между ними возникло нечто большее, чем простая игра или договоренность. Это было настоящее чувство, которое росло с каждым днем их совместной работы. Но жизнь не могла быть столь простой. Вскоре появились первые признаки угрозы. Конкуренты Виктора начали задавать вопросы, слухи распространялись, и одна из его самых важных сделок оказалась под угрозой. Анна почувствовала, что их игра стала настоящим испытанием. Она не просто играла роль, теперь от нее зависело, сможет ли Виктор сохранить контроль и защитить свою семью. В этой напряженной атмосфере доверие между ними крепло. Они работали вместе, поддерживали друг друга, обсуждали каждый шаг, и с каждым днем Анна все больше понимала, что Виктор не только миллиардер с умением управлять деньгами, но и человек, способный на искренние эмоции и настоящую заботу. И в один момент, когда они, уставшие, но довольные, сидели в уютной гостиной его дома после еще одного успешного дня, Виктор посмотрел на нее с той самой мягкой, но уверенной улыбкой. «Знаешь», — сказал он тихо, — «я не ожидал, что эта маленькая просьба, сказать, что я твой муж, превратится во что-то такое важное. Для меня это стало началом настоящей жизни. И я хочу, чтобы ты была частью ее не как актриса, а как человек, которому я доверяю всем сердцем». Анна улыбнулась сквозь слезы. Она поняла, что за странной просьбой скрывалось больше, чем простая игра или финансовый расчет. Это было приглашение стать частью настоящей жизни, в которой есть место доверию, любви и взаимной поддержке. И хотя их история началась с необычной просьбы, она закончилась настоящим чудом. Два человека, встретившиеся случайно, нашли друг в друге надежду, поддержку и, возможно, настоящую любовь.